Привет, Денис. Я нахожусь сейчас на ладони здесь. Видно вот так вот по городу, там, где мы когда-то вечером вот так вот шли, вон море. Погода вот просто вообще, ну, блядь, лучше не придумаешь, серьезно. Да. Все-таки, как ни крути, уже ноябрь и должно быть холодно, но тут по-прежнему тепло. Что хочу сказать. Тебя, паскуда, сегодня 18 уже, как мне, да? Уже совсем большой дядька. Глядишь, скоро еще увидимся здесь же, может быть. Надеюсь, ты приедешь, как и обещал. Покажи его. Да нахуй этим мужем сейчас ебало разгоним. Короче, Денис, с днем рождения, успехов, благ, здоровья, все дела. Ну, ты понял, короче.